В главных ролях конченый идиот, самый сексуальный мужик в мире, горячая чикса, злодей-британец, так себе шутник, пубертатная язва, какой-то мужик, говнюки. Сегодня наступила весна, у всех отличное настроение, и самое время отправиться в наш первый весенний велопоход. И для того, чтобы он был отличным, нужны девочки. Итак, девочки есть, у нас получится отличный вечер, но нам должен кто-то помогать и обслуживать наше мероприятие, и это наши мужики. Когда все на месте, пора отправиться в наш первый весенний велопоход. Погнали! Дальше поехали. Да у меня видно. Ну, давайте начнем все сначала. История началась задолго до этого, когда я начал собирать свой велосипед в поход. Наш первый поход в этом году, наш весенний поход, наш полузимний поход. И как только начал собирать велосипед, я понял, что, конечно же, я что-нибудь забуду и поеду без какой-то важной вещи. Буквально вот только-только солнышко начало ласкать мое личико, и я отправляюсь в свой первый поход в этом году. Что не может не радовать. Обожаю такие моменты, рассказываю в этом видео почему. А теперь отправляюсь на электричку встречаться с ребятами, с большой компанией. Мы едем в лес с ночевкой, со всеми готовками, с приключениями. Смотрите дальше, что будет, я сам еще не знаю. На электричку я, конечно же, опаздывал. И на последних минутах буквально заскочил в поезд. На последних секундах. Лечу к электричке, вон она у меня уже спиной. Сейчас я подъезжаю к двери и залетаю сразу в нее. Погрузился и встретился уже на вокзале с ребятами. Там было очень много людей. После чего мы погрузились во вторую электричку, проехали еще там немного. Успешно все вышли, никого даже не забыли в электричке. Отправились уже в поход. И с этого момента я понял, что я зря вчера занимался вот этим вот. Значит так, дальше наше путешествие продолжится вот на вот этой малышке. Не знаю, видно ее, он даже нам пикнул. Сейчас подъезжаем, занимаем места, грузим наши 50 велосипедов и стартуем в следующую точку. А нет, он уехал. Окей, раз этот уехал, ждем тогда через час следующую малышку. Из интересного нам вот с этими всеми людьми придется как-то залазить в электричку. Это что за красота решила нас посетить? Алейкум ассалам. Ты что, идешь встречать нам туда, да? Я тебя встречать, да. Новая шляпа. Или это шлем? Здорово. Тёма, привет. Он делает вид, что нас нет. Я промахнулся. О, Меня тоже выпустите. а вы это куда? А я быстренько в магазин пойду. Потом с вами пообнимаюсь. Из-за того, что город маленький, а мы приезжаем поздно, у нас может возникнуть сложность с закупкой газа. Что взял? Так, все у нас заняты своими делами бытовыми. Вот тут перевязки. Здесь у нас происходит переливание жидкости. То есть вы кока-колу залили, вылили и залили новую кока-колу, правильно? Нет, я это вылил, а это просто кола. Ну я так и понял. В походах нет алкоголя. И ножки мы сразу же сказали, что будет очень интересная покатушка. Мы двинулись в путь. По пути у нас было много плановых меток. И вот такая компания. Четвертый раз мы останавливаемся из-за вот этого молодого человека. ВВП,
Он делает вид, что там что-то ломается постоянно, но он просто хочет постоять. Я устал. Они проехали уже лет 5. Да, сейчас я повышу. Так что мы сейчас делаем? А, ну какая-то часть где-то упала вообще. Я снять. Видели лосиные кормушки, и там был наш популярный знаменитый столик, который вы можете посмотреть вот в этом видео более подробно, и там у нас был как раз обед. И именно на этом моменте Врываюсь я в это видео, потому что какие могут быть покатушки без жены? И не только ты один опоздала на электричку, мне кажется, это наш семейный рок опаздывать на электричку. Я тоже мчалась к своим любимым шатунам. Я решила поехать до электрички своим ходом. Выехала за 1,5 часа и сразу же сложности меня ждали буквально через 5 минут после выезда. Я заехала в поле, которое было всегда нормальным полем, но оно стало вот таким. Я отбила себе всю 5-ю точку. Я ехала в гору, ветер в лицо. Я жестко опаздывала, потому что... Вопрос. До электрички час. Я еду по полю. Не совсем быстро. Ваши ставки, успели на электричку или нет? И вообще возьмут меня в поход. Врываемся, открываем весенний велосезон. И... Точнее, нет, мы открываем вообще велосезон. Итак, еще раз. Все, херня, давай по новой. Где тут что? На улице солнце светит. На улице плюс 17, и это значит, что самое время открыть велосезон 2026. Чем мы занимаемся? Я еду по какому-то вонючему полю на электричку. И скоро мы встретимся с шатунами. Буквально, мне кажется, пару недель назад мы с мужем обсуждали, что весна так далеко. И еще так долго ждать этого чудесного сезона. Не успели мы вообще оглянуться, как вон, снега нигде нет, уже все растаяло. И мы едем в свой велопоход, первый в этом сезоне. Да еще и по пескам. Минутка самолюбования. Если вы видите красивую девушку с вечерним макияжем на велосипеде, это значит только одно, что она решила совместить свои потребности и... Что? И она прошла курсы по макияжу с утра, а в обед она уже мчит на электричку, чтобы поехать в велопоход. Встречный вечер. Почему вечер? Боже мой. Встречный ветер встречает меня и напоминает о том, что ничего не поменялось, и он будет в этом сезоне, этот ветер. Ну что, вот я в Минске. До электрички 40 минут. Вроде успеваю. Из всех дорожек человек решил, что он велосипед. Проезжая возле Ложского парка, ставила себя на мысли, что люди делятся на 2 типа, которые открывают велосезон при такой чудесной погоде, а кто-то открывает шашлычный сезон. А кто-то успевает в велосезоне пожарить. Ой, на велопоходе пожарить шашлык. До электрички 12 минут. Ребятки, на вокзале. Не знаю, каким чудесным образом я успела. 5 минут. Здесь съемка запрещена. Спустя 16 километров мы доехали до такого красивого места. Здесь находится здание разрушенной мельницы и вот такой шикарный водопад. Красота невероятная. Ты воду заснял? Короче, я не понимаю, зачем люди ездят на Страчу и на море Геродота, когда вот, пожалуйста, под Минском, под Раковым такая красота, тут сплавляться идеально, на тазике. Ну. Сейчас я продемонстрирую. Поехали! Залезай! Бобслейного!
А тем временем мы остановились на небольшой перекус в очень интересном месте. Это сельский магазин, украшенный мозаикой 16 века. Вот мозаика. Мы уже понемногу приближаемся к кульминации нашей поездки. Это обед. Но прежде чем попасть на обед, мы должны были заехать на знаковое место. И это старое еврейское кладбище. Смотрите. Как бы странно ни было, но на кладбище жизнь кипит полным ходом. Организаторов походов, чтобы вас было побольше. До дна! За то, чтобы мы всегда открывали хотя бы и закрывали. Ну, закрытием редко что-то не получилось в прошлом году закрытием. Убрался в очень такую затяжную, интересненькую горочку. Вон сейчас посмотрите, ребятки еще в нее поднимаются. Там они где-то. Вот это тут. Маленький, не знаю, видно вам или нет. Ну такая вот горочка, наверное, протяженностью километр. Планка или это гора? Гора! Виски или это гора? Или это гора? Маска не видно, как тяжело, я дышу. В общем, устраиваем небольшой перевальчик. До этого было где-то 3 или 4 подъема и спуска. И немножко они так подкосили, конечно, в начале сезона. Интересно такие нагрузки получаются. Сейчас передохнем и дальше в путь. И пока у ребят были такие приключения, мы как раз уже подбирались к месту стоянки. И именно в тот момент, когда мы уже определялись со стоянкой, мы в то же время и не смогли определиться и разобраться в компании, кому и где более уютно. Мы разошлись в мнениях и к чему-то общему не могли прийти, и поэтому путали ребят, которые к нам добирались отдельным путем. И говорили сразу им одно, потом другое. Сразу мы на этом месте были, потом на том месте. Потом опять передумали. И по итогу мы все-таки определились. И главная задумка нашего вечера была это готовить общий ужин. Путь самурая гласит, что нужно обязательно какие-то сопротивления. И вот это одно из них. Вот эта горочка. Еще немного. Подожди. Так вот, что постой лежит, блядь. Здесь подпилить, смотри, что такое. Не, правильно, пока мы там будем углублены. Мы прибыли на место, все-таки выбрали чуть другое место. И вот, в принципе, здесь будем разбивать палатку. Находимся на высоком берегу. Сейчас покажу, как здесь круто. Вот здесь, я думаю, будет палаточка. Вот с этой стороны велосипеды. И вот, в общем, так мы будем располагаться здесь. Дальше там вон ребята.
уже там. И вот так вот мы будем дружненько тусить сегодня. Но мне повезло, что не только я опаздывала к шатунам. Есть еще один чудесный человек, Женя Шкипер, который тоже решил выезжать чуть позже. Потому что если бы я была одна, я вообще бы не доехала, скорее всего. Вот, у нас был другой маршрут, другой путь, другие подъемы и другие живописные красоты, которые нас окружали. И спустя час езды до электрички, на электричку я все-таки успела, я очень сильно хапанула. Пульс просто зашкаливал, и было очень плохо. Остается буквально пару километров до встречи с шатунами. Мы пока не видим. Оу май! Это что за роскошь? Какая красота! Это что за роскошь у нас тут? Я сделала это сама. Солененькая, удачи. К чему мы, в принципе, и начали готовиться. И я приложился, в частности, к заготовке дров. И настолько сильно разогрелся, что даже пошел купаться в такую прохладу. И немного освежился. Ну, в принципе, не пожалел об этом. Чистенький, как традиционно и во всех походах видео, зашел в хату, в свой спальничек. И уже спокойно кайфовал, как дома. Только немножко кости болят с непривычки. Ну и замерз, конечно, сумасшедше. А я спала очень круто, выспалась, и учитывая, что я впервые спала без куртки, а просто вот в теплых вещах, и было круто. Но мы теплоиды использовали под поясничку, чтобы не заболеть, вот. Но вообще было круто. Таких кадров на фоне снега не было, конечно. Как ваши ощущения? Я освежился немного, спасибо. Люди делятся на два типа. Кто уже... Прикусила, блядь. А тебе понравилось бы, блядь? Я на кончик ноги всего лишь села. Ну, так сказала на капельку. Ты сиди, молчи. На капельку. Подъезжая уже к ребятам, меня накрыл голод, потому что я ехала на высоком пульсе. И когда сказали, что будет борщ, то, конечно... Общий борщ причем. Общий борщ, да. Мне полегчало. И, конечно же, до борща мы еще поели. Это главная традиция. Да, это наш лайфхак. Нам нужно сразу предужин, чтобы к нормальному ужину прикоснуться, потому что он затягивается на несколько часов. Это мы уже не понаслышке знаем, мы уже опытные туристы. Поэтому мы все правильно сделали. Люди, конечно, как всегда, удивлялись, которые нас не очень хорошо знают. Но мы зато все четко рассчитали, угадали, и ни минуты уже не были голодные, когда уже вместе мы соединились как семья. И было очень-очень вкусно. И удивлял тот момент, что ты сидишь на природе, на стульчике возле костра и ешь борщ. Борщ с мясом, со свеклой, с чесноком. Просто вот как дома, даже вкуснее, потому что обстановка совсем другая. Ну, это просто нереально. Поздравляем! После вкусного борща мы почувствовали настоящее удовольствие в животе и захотели спать. Все-таки режим есть режим, мы люди семейные, и к 10 наши глазки уже начали закрываться. Я первый пошел в палатку спать, о чем, собственно, не пожалел, и сразу же укутался во все свои 9 спальников, во все одежки, и мне, в принципе, даже жарковато было поначалу. Но потом, как только наступила глубокая ночь, как будто там даже и морозец был, начало очень сильно подмораживать. Теплоид, который был в спине, он, в принципе, спину спас, но ноги замерзли. В целом было такое состояние околевшее. Я 2 раза ночью ходил в туалет, и, очень холодно прям было ночью. Это как бы тонкости таких прохладных ранних походов. Не холодно, он врет. Но я могу вообще с уверенностью заявить, что это была одна из таких теплых, комфортных ночей для меня. Это потому что у человека более подготовленное снаряжение и немного вложено инвестиций в это все. А у меня
все с помойки, самое дешевое, поэтому я так себя и чувствую. Ну, это мой путь самурая, я ему придерживаюсь и, в принципе, наверное, отходить пока не буду, если же, опять же, по дешевке не найдется нормальный спальник где-то Гусиной попки. 5-метрового размера. В походе. Ну вот мы угомонились. Самое первое, наверное. Пора отдыхать, набираться сил. Завтра важный день. Второй день похода. Тем временем Я в этом видео ничего не скажу, друзья мои. Давайте слушать Ивана. Наступило утро, и я спала как убитая и встала без 5-9, когда уже проснулся весь лагерь. На фразе «уже стынет еда и готов кипяточек». Только эта фраза меня вообще смотивировала встать, потому что было мне очень тепло и очень комфортно, и не хотелось вообще вылазить из палатки. Вот. А еще было здорово, когда ты открываешь глаза, ты слышишь пение птиц, даже вот сейчас я думаю, что их слышно. Вот. На завтрак у нас были макарошки без котлетки. тоже общее. Тоже общее. Паста с тунцом. Настоящее итальянское блюдо. Да. Вы Это- когда-нибудь ели вообще эту пасту с тунцом на природе? И на вот этом красивом берегу. Доброе утро, ребятки. Точка была непростая. Было очень холодно. Местами замерз, казалось, что вообще не спал. Но датчики, которые меня окружают, показывают, что я отлично выспался и готов сегодня совершать подвиги. Но сейчас речь не об этом, а смотрите, где мы вообще ночевали. Это просто легендарное место. Как вам такое? Прям на обрывчике. Прям возле реки. Здесь я, кстати, вчера купался, да. Почему никто не выезжает, блядь? Время без 5:12. Люди не особо торопятся куда-то выезжать, потому что сегодня как раз-таки второй день нашего первого весеннего велопохода, и они с кайфом его проводят, им никуда не нужно абсолютно. Поэтому пока мы пишем здесь уже 4 часа это видео, они даже палатки еще не собрали и не позавтракали в 4-й раз. Сегодня нас ждет боевых 40 километров лунных гор. Вы не понаслышке уже, наверное, знаете, что это такое. Смотрите вот эти видео. Там все 1000 раз уже описано, рассказано, но еще мы вам это все расскажем, покажем. Там И обновили мы дорогу. возвращаемся туда вновь и вновь. Настолько там Они круто. нас манят. И с каждым разом мы их преодолеваем все легче и легче, потому что мы становимся сильнее и более опытными туристами. А теперь нам пора. Оставайтесь с нами. Спасибо. До свидания. До свидания. Вот дурни. Я без стула убежала. Ой. Как спалось?
Они говорили, что будет весело. Они говорили, что будет классный маршрут. Между делом мы приехали и наткнулись на обед. Сейчас самое время, чтобы перекусить. И дальше уже финалочка. Будем грузиться в электричке и ехать домой. Курва. Пока-пока. Пока. Ну все, вот и нам пора отделяться. Мы хотим на более раннюю электричку попасть. Постараемся это сделать. Галочка, каково вам снова оказаться на лунных горах? Хорошо. Очень рада, что вновь мои ноги и попа ощущают то, что год назад. Ну это же клево. Помнишь, как в предыдущий раз, когда мы здесь ехали, ты говорила, что тебе очень легко дался тот отрезок. Сейчас, когда мы только 20% этих гор проехали, что ты скажешь по этому поводу? Так нет, я так и говорю, что это легко. Просто тогда был негруженный велик. А сейчас как бы 2 сумочки с вещами. Тоже вес. Это сильно повлияло на расклад дел? Думаю, что да. Да круто, круто. Вон уже спуск. Фу. В общем, мы настолько сильно разогнались, что успели даже на предыдущую электричку. И даже в магазин успели заехать, купить вкусняшек. Вон уже велосипедики погрузили, сами погрузились. Немного вспотели, правда, что лунные горы нас прокачали. Но мы здесь. Да. Врываюсь я в это видео. Потому что это за покатушки без жены? Ну это долго. Так я не могу быстро. Врываюсь я в это видео. Ладно, спасибо. Блядь, ну... Итак, девочки есть. У нас получится отличный вечер, но нам должен кто-то помогать и обслуживать наше мероприятие. И это наши мужики. Самое прикольное, он это не вырежет. Юра, ты прям по говну в миллиметре прошел. Все избежали. Бэкстейдж. И вы вот так вот елочкой, вот так вот Юра, вот от Юры, и вот так вот ровненько этим, по наклонной вот так. Вот, да, ты вот так рядом, ты чуть дальше, еще дальше. Юра чуть дальше стоял. А ему нахер делать? А я буду бежать за Он на вами. машине. А так будем? Ну а как? Так поставь, блядь, как все. Что ты... А, ты хочешь сам первый уехать? Да? Итак, когда все на месте, пора отправиться в наш первый весенний велопоход. У-у-у! Погнали! Хоп-хоп. Ну, конечно же, нужно забрать эту камеру. Встань, Стива!